Говорим об аддоне TypeWriter. Он позволяет создавать эффект вот такого набора символов, как будто при реальной печати. После активации аддона у нас появилась одноименная вкладка в основных настройках слайдера. Разбираем содержимое вкладки. Первый блок. Use TypeWriter. Активируем аддон. Далее идут настройки по умолчанию. Все эти настройки будут использоваться сразу для всех слоев, для которых активирован аддон. И все они дублируются для каждого слоя, если необходимо каждый настроить по-своему. Итак, Blinking Cursor. Активируем мигающий курсор для полноты эффекта печатания. Вот смотрим, видите, у нас моргающий курсорчик. Далее, Blinking Speed. Задаем скорость мигания в миллисекундах. Курсор Type. Тип курсора. Нижнее подчеркивание или вертикальная черта. Далее. Stop when complete. Прекратить мигание после того, как все символы для слоя были пропечатаны. Sequenced lines. Поддержка многострочного режима. Как это работает, смотрим на нашем слайде. Видим, что пропечатывается одна строка, потом она стирается и пропечатывается следующая. Если мы активировали эту настройку, у нас появляется несколько поднастроек. Deletion Speed. Скорость удаления символов в миллисекундах. Deletion Delay. Интервал задержки перед удалением текущей строки. Задаем в миллисекундах. New Line Delay. Интервал задержки перед появлением новой строки после того, как предыдущая была удалена. Также задаем в миллисекундах. И Constant Loop. Начинаем печатать с первой строки снова после того, как последняя была допечатана. Ну, собственно говоря, зацикливание. Далее. Typing Speed. Скорость появления нового символа при печати. Задаем в миллисекундах. Start Delay. Интервал задержки перед началом печати. Задаем в миллисекундах. На время задержки будет отображен просто только мигающий курсор. Ну, такой эффект подготовки к печати. Только вы ориентируетесь на то, какая у вас задержка еще и у слоя. То есть выставляйте какие-то соразмерные величины. Далее, Word Delays. Интервал задержки между словами. Если активируем, можно выбрать один из шаблонов, где первая цифра количество слов, а число за ним значение задержки в миллисекундах после их набора. Допустим, после набора двух слов 100 миллисекунд задержки. Или после набора трех слов 250 миллисекунд задержки. Здесь мы можем выбрать только один вариант. Line Break Delay. Задержка при переносе гашетки. Задаем в миллисекундах. Вот здесь важно. При использовании данного аддона для текстового слоя разрешается использовать только один HTML тег BR, то есть перенос строки. Все остальные теги, если они были использованы, будут обрезаны. Так вот, настройка Line Break Delay как раз и отвечает за интервал задержки перед тегом BR и после его использования, то есть после осуществления переноса строки. Идем на страницу слайда.
Выбираем текстовый слой и во вкладке Add-ons, вот в этом месте, выбираем наш typewriter. Вот, у меня уже тут даже заданы кое-какие настройки. Пройдемся по порядку. Здесь все то же самое, что и в настройках слайдера, только в горизонтальном исполнении. Значит, активируем add-on, включаем мигающий курсор. Ниже три настройки: скорость мигания, тип курсора и нужно ли его отключать после написания всего текста. Выше на первой строке разрешаем использовать разрешаем использовать несколько строк. Давайте посмотрим, как это выглядит. Если мы активировали эту настройку, то вот в нашем текстовом слое мы видим, есть несколько полей для ввода текста. Каждое поле это одна строка. И все они будут пропечатываться последовательно друг за другом. Если мы отключим поддержку нескольких строк, то у нас останется только одно текстовое поле. Так, дальше у нас идут скорость набора символов, ниже скорость их удаления, выше задержка перед печатанием, ниже задержка перед удалением текущей строки. И рядом задержка перед появлением новой. А вот над ней у нас настройка задержки между словами. И вот здесь есть существенное отличие от этого же блока в основных настройках слайдера. Если там мы могли выбрать только один из предложенных нам шаблонов, то здесь, активируем, мы можем указать любое количество слов и любую задержку в миллисекундах и создать сразу несколько шаблонов для выполнения. Например, 2 и 250. Первый шаблон. И еще один шаблон, допустим 1, и пусть останется 250. Это означает, что после набора двух слов будет пауза в 250 миллисекунд. Потом будет набрано еще одно слово и снова пауза в 250 миллисекунд. Дальше оба шаблона будут повторяться в этой последовательности снова и снова. Так, правее у нас задержка перед и после переноса строки. А ниже активация кругового цикла. Допечатали и по новой. Теперь давайте посмотрим, как работает наш аддон со слайдером из записей. Допустим, у нас есть несколько записей, и мы создали слайдер, который их крутит. И вот мы хотим, например, чтобы у нас заголовок статьи не просто выводился бы, а печатался. Для этого мы включаем для нашего слайдера наш аддон. Закроем этот слайдер. Перейдем в Post-Based, настройки слайдера. И включаем typewriter. Сохранили. Так, далее переходим в редактор слайдов. Выбираем
текстовый слой заголовка. И для него тоже активируем add-on. Теперь заходим в «Редактировать» и вставляем в текстовое поле вот такой шорт-код. Выбираем поддержку нескольких строк и сохраняем все это. Теперь у нас при выводе заголовка в слайдере он будет печататься. Смотрим. Вот у нас следующий слайд. Как мы видим, у каждого слайда теперь заголовки пропечатываются. Но это еще не все. Допустим, мы хотим, чтобы на всех статьях печатались обычные заголовки, а на какой-нибудь одной вместо заголовка какой-нибудь призыв к действию. Например, вот нашего первого слайда. А вот здесь будет вместо заголовка какой-нибудь призыв к действию. Для этого мы идем непосредственно в редактирование статьи. Как она у нас? The Wild Waters. Так, понятно. Прокручиваем страницу в самый низ и вводим желаемый текст в поле аддона. Допустим, прочитай меня. Можем добавлять несколько строк. Обязательно. Сохраняем. Смотрим на слайдер. У нас у данной записи вместо заголовка выводятся наши строки. А у следующих слайдов, как и обычно, выводятся их обычные заголовки. Так можно поступать не только с заголовком, а с любыми выводимыми в слайдер метаданными. Библиотека меташаблонов у нас, если вы помните где, в редактировании текстового слоя. Вот если мы нажмем, вот у нас тут все эти меташаблончики. Выбираете нужный текстовый слой. Выбираете меташаблон и заменяете им значение default в шорт-коде. Вот, допустим, у нас здесь title, а мы можем сюда вставить какой-нибудь except, допустим, там, анонс статьи и так далее. Ну, тогда мы можем выбрать текстовый слой непосредственно except этого анонса и сюда вставить этот шорт-код. Вот так. Достаточно интересный аддон. Вот. Ну, по поводу TypeWriter это вся информация. Поэтому до встречи.